Народ, всем салют, снова рад вас приветствовать в новом видео. Я думаю, по заднему фону вы поняли, где я нахожусь. Да, я снова в гостях у Виталика, у которого немножко бомбануло, пригорело после выхода моего очередного ролика. Там, где мы с Димой обозревали внешние фильтры, наполнители. И, в общем, Виталик посмотрел, у него тоже большой опыт, он много фильтров промацал, разбирал, собирал. И ему есть что рассказать про них, и также где-то поправить Диму. Ну, в общем, обо всем понемножку мы расскажем, а вы пока чай, печеньки, усаживайтесь поудобнее, и мы будем начинать. Кстати, если вы вообще не соображаете во внешних фильтрах и хотите в этом разобраться, то это видео будет для вас точно полезно. Потому что тут Виталик расскажет, что не надо делать с фильтрами, а на что обратить внимание. В общем, погнали. Вот, ребятки, куча фильтров внешников. Это то, что Виталик собрал. Это еще не все, которые он держал в своих руках. Он их все разбирает до каждого болтика, смотрит внутренности, ремонтирует и снова дает им вторую жизнь. И он их здесь собрал неспроста. Практически все эти фильтра участвовали тогда в роликах. Ну, вернее, эти фирмы. И сейчас вот начнем разбирать, что же не так сделал Дима. Начнем, наверное, с флювала, да? И ну, как он... Этого фильтра не было да. в обзоре. Но я начну с того фильтра, который был в обзоре, с которого начинал Дима. Вот фильтр 206, но это точная копия 406, которого делал Дима. Который обзор делал Дима в ролике у вас. Дима имел такое свойство подставлять сюда бумажечки. Так вот, ребята, объясняю вам. И плюс еще к одному, эти фильтра открываются без любого напряга, и заводом-изготовителем это предусмотрено, чтобы открывать эти фильтра, потому как резинка иногда бывает прилипает. И делается это легко и просто. Вот ваш закрытый фильтр, вам его надо открыть, вам надо снять головку. Берется вот так вот, поднимается и все. И головка у вас в руках. Все, никаких не надо применять ни усилий, ничего. Дальше. Вторая реализация. Дима подкладывал бумажки, но с завода-изготовителя вот эта вот часть, вот, если ее видно сейчас на видео, Вася покажет. Да, да. Вот эта часть очень тонкая, вот здесь вот очень тонкая. Есть вот дренажная дырочка, вот и вы ее видите. Вы не смотрите на то, что фильтр грязный, потому что это мне принесли фильтр для восстановления. Это не мой фильтр. Это просто у людей он течет. Он у людей тарахтит, и поэтому мне принесли для того, чтобы я его сделал. Поэтому я его показываю. Единственное, что он помытый, но не вымытый до конца. То есть не убраны эти все нагары, вот эти все накипи и тому подобное. Так вот, вот с завода-изготовителя одна дырочка, вторая дырочка, третья и четвертая. То есть она есть с двух сторон, есть по две дырочки. Эти дырочки сделаны для чего? Это так называемые технологические дырки. Когда у вас протекает прокладка, которая здесь стоит. Ну, ее здесь нету, но она вот здесь вот резиновое кольцо стоит, как во всех фильтрах. Когда она начинает течь, она попадает в вот эту прорезь, и по этим дырочкам она сливается наружу, чтобы не фильтр тек вокруг весь, а именно с 4 мест. Здесь сделаны типа отстойников по глубине, и когда вода наполняется больше, чем это, выше, чем эта дырочка, она по дырочке стекает. Но, когда Дима подкладывал бумажки, он что делал? Он деформировал с помощью натяжения вот этого крючка, он деформирует эту корзину. И потом эта корзина лопается. Я вам сейчас покажу эти трещины в связи с тем, что подкладывают на другом фильтре. У них они абсолютно одинаковые, ничем они не отличаются. Но чуть-чуть конструктивно отличается, но принцип остается тот же. Сейчас. Вот что происходит, когда ставят бумажечки. Вот, при натяжении лопается. Да, видно это на да, да, видно. Вот лопается видно. И вот лопается. Вот, при натяжении лопается фильтр. Вот здесь эта перегородка между дренажной дыркой и верхушкой. И когда вы полностью поджимаете этот пластик, при температурном режиме он привыкает. И рано или поздно даже замена ваших прокладок новых, они будут работать не слишком долго, потому как у вас уже будет деформированный вот эта вот часть. То есть здесь будет прижиматься сильнее, а по закону физики здесь будет его распирать. И вот тем, что Дима делал, подставлял бумажки, он просто портил фильтр. Не более того. Объясню еще почему. Потому как заводом-изготовителем сделано это таким образом и реализовано, что когда вы закрываете фильтр, у вас здесь практически нету щели.
И та бумажечка вам ничего не даст. Потому как вы просто вот этой вот ручкой, вы просто тянете именно вот эту часть. Все. Фильтр невозможно засунуть глубже, потому как в нем не существует щели в закрытом состоянии. Здесь все подогнано на всех этих фильтрах фирмы Fluval такой модели, кроме там X4, X5, X6, реализовано именно так. Даже если вы закрываете фильтр, вот вы его закрыли, все, в нем щели нет. Вот, Видите? все, в нем щели нет. Хорошо, я вам покажу больше. Я вам покажу на рабочем таком же фильтре, который стоит у меня. Вы видите, я могу здесь вообще открыть полностью ручку, и у меня фильтр не потечет. Фильтр работает, вот он работает. Чтобы вы не думали, что он не включен. Вот. И эта бумажечка, она абсолютно ничего не дает, потому что фильтр всасывает, и в середине создается давление. Он начинает течь только при выключении, поднимается головка. И когда вы посадите вот здесь бумажечку, она вам ничего не даст, кроме того, что разорвет колбу. Дальше, вторая ситуация по этому фильтру. Эти фильтра, они чуть-чуть надежнее, чем те фильтра, которые были, которые упоминал в своих словах Дима. Например, также 405 фильтр. Вот 405 фильтр. Это вот фильтр, это точная копия 406, только в уменьшенной форме. Один в один, он ничем не отличается от 406. Он отличаться минимально может только от 407. Но от 406 он не отличается. В 406 фильтре та же самая, такие же точно корзины, такие же точно контейнеры, все такое же точно, такие же точно крышки, ну только естественно другим размером, другим видео, ну по внешнему виду. Такие же точно якоря идут, все то же самое, все реализовано то же самое. Да, 406 фильтра лучше, чем 405, но 405 фильтра тоже хорошие и тоже работают довольно нормально. Но у них есть определенные нюансы. Сейчас я вам об этих нюансах расскажу. Почему, как Дима упомянул, что ему звонят, он едет, покупает ротор и ставит новый, потом через время еще. Вот по этой причине он плевался на эти фильтра. Вот я открываю вполне рабочий, это рабочий, мой лично запасной фильтр. Да-да, ребят, вы не ослышались. У Виталика всегда все в запасе есть. У меня всегда есть в запасе фильтра, потому что много аквариумов, если вдруг сгорит, для того, чтобы быстро перекинуть, трубки перекрутил и пошел. Это мой рабочий фильтр. Вот корзины, все это рабочее. Все стоит на месте. Это мочалки, которые, кстати, я делаю сам, а не покупаю родные. Объясню вам почему. Вот эта мочалка фирмы Sansan, она продается листами 60 на 60. Я беру, просто вырезаю той длины и ширины, которая мне надо, ставлю и все. Но за те деньги, которые вы купите именно родные флюваловские эти мочалки, вы можете купить 2 листа, которого вам хватит практически на всю жизнь. Сюда я ставлю чуть толще. Это я покупаю чуть толще. Это у меня идет, по-моему, 1,5 сантиметра его толщина, или 2, я не помню уже. Это чуть потолще. Но это мои бздыки, я просто поставил. Хотя можно такую же мочалку вырезать и сюда. Вот рабочая версия. А почему ты решил так? Ну, какую цель преследуешь? Я Больше- понимаю, что фильтрация, да. Больше фильтрация, Мгм. не более того. Все. Я понял. Все. Эти фильтра, флювалы, вот именно вот эти вот старые модели, их, ну, как бы, по-моему, я не буду спорить, но, по-моему, их уже сняли с производства. Вот эти вот все 407, 405, 406, вот эти, ну, вот эти вот фильтра, в которых именно такая сделана так. Эти фильтра работают каким образом? Водичка поступает вот сюда, в первую очередь. Она поступает сюда. Часть воды идет вот сюда и попадает вот сюда вот вниз. И вот здесь вот она уже выходит в саму полностью в ведро. А часть поступает вот через эти щели. Проходя вот здесь, тоже попадает в нижнюю ведро. То есть здесь происходит, грубо говоря, это как префильтр, грубо говоря. Дальше эта вода поступает вниз. И вот здесь снизу, через сетку, она заходит в одну корзину, во вторую корзину, в третью корзину. Все корзины взаимозаменяемые, но все корзины сделаны не совсем ровно, если это можно увидеть. Вот здесь вот ширина ихняя больше, вот здесь ширина ихняя меньше.
Это сделано и реализовано лишь только для того, чтобы, во-первых, корзина в корзину хорошо вставала, это раз. А вот здесь, в этой части, чтобы корзина в середине стояла без щелей. Чтоб четенько, да, там? Да, чтобы она была четко, чтобы фильтрация не была со стороны, сбоку, Ну да. а была фильтрация через низ. Вот она через низ. Вот здесь нету перегородки, вода поступает сюда, проходит через вот эти вот все фильтрующие губки и выкачивается головкой вот здесь. Но здесь тоже не так все просто, и никто об этом никогда не задумывался. В этих фильтрах реализована такая конструкция. Есть вот такая крышечка, которая стоит сверху. Но заводом-изготовителем эта крышечка придумана, она должна быть идеально ровная, даже чуть-чуть должна выгнута быть вверх. Объясню, почему Да, это интересно. сделано. Она сделана, вот сама конструкция фильтр, эта крышечка должна четко садиться, вот ее посадочное место. Вот. То есть, грубо говоря, вот сделаны на крышке усики, вот здесь вот садится вот эта вот крышечка. Это сделано для того, чтобы закачивать воду не с наружной части фильтра, а именно с фильтрующих самих контейнеров. Та вода, которая профильтрована. И очень часто некоторые люди считают, что если вот эта крышечка стоит, вот она стоит, вот она вот здесь вот так вот прогнулась, крышечка, ну это нормально, ничего страшного нету. Но в том случае этот фильтр уже никогда нормально работать на полную не будет. И нижние контейнеры с наполнителями, они у вас будут практически всегда чистые, а верхние будут более-менее забитые. И вода будет у вас проходить не через контейнеры и сюда выходить, а будет Сбоку, проходить вот да. здесь сбоку, засасываться ротором и выкачиваться. То есть фильтрация будет происходить только за счет этих губок. Те, которые фильтрующие элементы, здесь у вас будут в корзинах насыпаны там керамика, мочалки, не важно что. Оно будет относительно чистое. Вот это вот будет у вас всегда грязное. То есть вот это вы будете мыть, ну будем так говорить, каждый месяц, а там вы будете мыть раз в 2 года. Потому как у вас вот это сидит. Для того, чтобы этого не было, на всех своих фильтрах я феном выравниваю вот эту вот крышку. Чтобы она четко прилегала. Чтобы она выпихала вверх. Плюс к этому ко всему, ну, фильтра старые, ребята, поймите, это не из-за того, что это я так придумал или что-то сделал. Фильтра старые, поэтому я делаю так. Плюс я здесь насыпаю таким образом керамику, чтобы эта керамика давила вверх. Если она будет давить вверх, крышка у меня садиться не будет. Вот для этого я беру просто обрезанную шлангу. Выкладываю вот таким образом. Она играет роль амортизатора. И когда у меня вот это вот выгнуто вверх, поднято вот так вот, то вот это вот прижимает крышку, и тем самым вот эта крышка у меня четко ложится на ротор, и вся водичка проходит только через корзины. Вторая сторона медали. Поэтому мы закончили. Рассказывал Дима о том, что ломаются роторы. Да, ломаются роторы. Да, выходят со строя. Из-за того, что здесь неправильно совсем, ну, не совсем правильно продумана вот эта вот крышка. Эта крышка, она состоит с 2 усиков, которые от вибраций и от температурного режима, они бывают, отщелкиваются. И вот когда идет какой-то перепад, каждый из вас встречал, что когда выключают свет, и при включении света иногда фильтра бывают трещат. Так, потрещал и запустился. Так вот, в момент этого треска здесь нету электродвигателя. Здесь работает за счет обмотка, а сам якорь, он с магнита сделанный. Так вот, чтобы ему запуститься, ему нужна большая нагрузка изначально запуститься. И вот когда он изначально запускается, с самого запускается, он вибрирует. За счет этого крышка открывается, она выпасть не может, потому что ее держит здесь. Но она встает вот так вот. Или эта сторона, или полностью поднимется. Она встает наперекосяк, вот, здесь гуляет, нету оси. Вот, ось гуляет, так как она здесь в середине сидит на резинке. Она гуляет, и за счет этого, вот эта вот часть, вот облизывается вот этот усик, потому что это пластмасса. И такой же точно усик есть в середине. Но его сейчас будет плохо видно, даже если мы присветим, его видно. Но он есть, поверьте. Вот он собирается, вот. Вот это вот колебание, это сделано на всех практически фильтрах
которых я встречал, даже это колебание есть во внутренних фильтрах, это сделано для того, чтобы в момент запуска вот так магнит запускается, и ему надо дать направление для... А здесь водичка. И вот для направления он запускается, подхватывает и крутит, как ему надо. Все. Так вот, возвращаемся к тому, почему ломает оси и скручивает вот эту вот саму крыльчатку. Потому как вот это вот поднимается. И для того, чтобы не подниматься, я просто беру и расклиниваю вот эту вот Защелку. защелку одну и защелку вторую. Все. У меня эта крышка никогда не поднимется и никогда не слезет. Сюда можно использовать все, что угодно. Это простые строительные клинишки для установки плитки. Сюда можно даже кусочки трубки всунуть аккуратно отверточкой, когда вы защелкнете. Трубка та, которая используется на компрессорах. То есть любой материал для того, чтобы просто распереть, чтобы это не сломало. Но если это будет ломать, то уже будет отламывать вот так вот крышку саму. Вот так. Все. Но открывать ее не откроет. Вот в этих фильтрах 406 это реализовано чуть-чуть по-другому. Здесь сделана защелка и здесь сделана вот такой уголочек, который заходит вот в эту сторону. Все. Одна защелка, меньше вероятность того, что она откроется, потому что, как таково, здесь меньше происходит вибрации. И здесь более сильней смещен ротор от центра. Здесь он смещен меньше, он здесь практически находится в центре. Поэтому усилие идет на оба усика. И быстрее поднимет вот этот усик, чем этот. Хотя ротор находится ближе к этому. Здесь же этой ситуации нету в этих фильтрах, потому как оно здесь всего лишь одна, и люфта нету. Это прокладка резиновая, ну, крышка сама прорезиненная, так точно, как и на 405, на 405. И такая же точно конструкция всех четвертой серии фильтров, то есть 204, 404, 304, все то же самое. Вот почему Дима плюется на вот эти фильтра. Потому как он просто не знает, что с ними надо сделать. Не более того. Но вот это вот прокладки, те, которые я реализую именно в 405, я также реализую и в 406, и в 206. Во всех фильтрах я реализую ту же самую систему. Почему? Потому что оно имеет свойство выгинать любую крышку. Вот если присмотреться, но я не знаю, камера, наверное, не передаст. Вот эта вот крышка уже просевшая середина. Просевшая у вас, тебе видней? Ну, не очень видно, но... Ну, по отношению к этой плоскости, вот это утоплено. Может, выровнялось? Ну, я ее равнял. Ага. Я равняю их феном. Я нагреваю их до феном электрическим, подбираю баночку, на баночку положил, натянул и держу. А жена помогает мне водичкой сверху для того, чтобы больше остудить, и тогда оно получается. И здесь также. Вот этот фильтр у меня работал. И я делал такую процедуру с ним, выгинал его, ну, примерно где-то года 2 назад. Этот фильтр, который вы видите, в прошлом ролике у меня стоял на вот этом аквариуме. В данный момент здесь у меня стоит другой фильтр. Я просто поставил больше фильтр с большим объемом корзин. Видите, как он быстро меняет фильтра? Просто из-за того, что, ну, здесь больше бактерий будет, больше всего, он больше емкостью. Если здесь примерно, я не помню, но, по-моему, литров 8 воды, то в этом фильтре, который я поставил, у меня там 15 литров воды. Я просто увеличил объем. Ну, да. Поэтому, ребята, объясняю вам еще раз. Я не профессионал. Я не какой-то там супер-пупер человек, который всезнающий. Нет, просто я сам по себе техник всю жизнь. Я всю жизнь с техникой, поэтому мне всегда интересно, почему так происходит, почему не работает, почему не фильтрует, почему шумит, почему лопается, почему трескается, почему отрывает. Вот поэтому я сажусь и разбираюсь. Я читаю мануалы, я перевожу переводчиком на компьютере, и иногда, если меня заклинит какой-то фильтр иностранный, я вбиваю этот фильтр и читаю мануалы
Ночью. зарубежных репортеров всяких, зарубежных ребят. Если у меня получается выйти на мануалы фирмы, я выхожу на мануалы фирмы. Мне просто это интересно. Я хочу это сделать для того, и рассказываем чисто не из-за того, что там деньги на этом заработать, или ко мне там поток фильтров пойдет, которые будут там в ремонт, и я на этом обачусь. Нет, ребята, не надо мне вести. Вы это можете сделать вполне сами, дома. Просто надо сесть, хорошо подумать и определиться. Я вам так добавлю, Виталик мне сказал, что он каждый фильтр, я не помню, тоже я сказал или нет, что он разбирает до болтика голову, взял, раскинул ее и смотрит, что там к чему, а потом вот это Я полностью собирает. разбираю фильтра, полностью разбираю их в полный ноль. Все, что можно снять, ну, естественно, без выпрессовки, без ничего, все, что можно открутить, вот эти заглушечки вытягиваю, снимаю эту крышечку, потому что там очень часто. Плюс, еще один такой лайфхак. Вот, я везде фильтра, все свои, личные свои фильтра, вот здесь вот проклеиваю крышку в середине пенкой. Для того, чтобы они были менее шумные. Все мои фильтра, которые у меня работают, все я проклеиваю пенкой. Обычной пенкой. Мгм. Строительная вот это, да? Да, я сейчас покажу кусочек. И это частично видно, вот, ребята, я сейчас подсвечу. Вот. Вот обычная пенка, та, которая С фольгой нужна или... Можно без фольги, можно с фольгой. Просто с фольгой она на фольгу лучше клеится. Ага, понял. Я промазываю 88-м клеем крышку, вырезаю кусочками как не надо, и полностью всю крышку, полностью с внутренней части я обклеиваю для того, чтобы шумит сама голова. В любом фильтре она шумит. Наверняка вы спросите, почему я не рассказываю про аквариумы. Ну, об этом у нас другой ролик был. Можете посмотреть, ссылочку оставлю в описании под видео. Перейдете, посмотрите, мы каждый аквариум подробно касались. И также еще такой момент, спрашивали, ну я там уже многим давал номер Виталика по склейке аквариума, там по ремонту. Давал, и сейчас тоже в описании под видео оставлю его номер. Обращайтесь, звоните, ну, видите, да, все это он делает. Но по фильтрам уже сами, и по аквариумам сами там. Звоните, пишите. Там У меня с того ролика появилось еще 2 аквариума. Один исчез, 2 появилось. Да, и вот третий там они будет. стоят, и он еще Еще один вам ждет. скажу, ребята, не знаю как кто, но Дима этого никогда не упомянул. Скажу вам так. Все наружные фильтра, там, где существуют резинки, при каждой мойке вы должны обслуживать. Обслуживание зависит не от того, что вы его просто помыли. Обслуживание еще зависит от того, что надо все резинки промазывать. В данный момент у меня есть несколько вариантов промазки. Вот силикон. Это специальный силикон для аквариума. Я его покупал. Этикетка, к сожалению, слезла. Показать не могу, потому что ему много лет уже. Это жидкий силикон. Специально для прокладок. Это специально для прокладок, фильтра, да? вот для аквариумистики. Ну, я не рекламирую. Ну, Это я вам понятно, просто да, показываю пример. Делишься своим опытом. Да, это гелевый такой. Он как солидол. Тогда вот что-то такое Густой, как солидол. Но, блестит. скажу вам так, ребята. Как по-моему, я никого не призываю ни к чему. Я никого не советую делать именно так, как я. Я просто высказываю личное свое мнение. Вот это вот все мы Ну что, убираем. да? А ложим мы, ребята, вот. Вы поняли? Вазелин. Вазелин, Захар Юрьевич. Обычный Аптечный медицинский вазелин, купленный в аптеке. Объясню почему. Вот эти вот все, вот эта вот жидкая, она не выдерживает полностью. Она выдерживает только тогда, когда вы вставляете фильтр. Она только лишь тогда. Когда вы вставляете вот резиночки, она дает только когда вы вставляете кран, она тогда только работает. Потом она все равно, поверьте моему опыту, я в аквариумистике всю свою сознательную жизнь, она смывается. Вот эта вот смазка, также она смывается. И когда вы снимаете через несколько месяцев фильтр, у вас резинка сухая. Вазелин не смывается годами. Просто годами. Вот в этом фильтре, если вы Васе верите, попробовать здесь вот скользко. Здесь это то место, где садится резинка. Вот. Да, вон, видите. И это при том, что этот фильтр мытый. И резинка мытая. Вазелин. Я не смазывал ее еще
потому что я еще его никуда не ставлю. И вазелин вымыть практически невозможно. Не пугайтесь, когда вы будете открывать. Я мажу вазелин. У меня вазелин, обычная кисточка для рисования, обычная. Вот, набрал и пошел мазать. Но перед этим, как ставить резинку, я сначала выдавливаю на пальцы и промазываю полностью резинку всю. Ага. Чуть-чуть, потому что снутри я кисточкой промазать не могу. Ну да, А да. здесь я намазываю чуть больше. Объясняю почему. Многие сталкивались с тем, что текут резинки на фильтрах. И когда вы снимаете резинку, если вы присмотритесь на эту резинку, резинка должна быть идеально ровная, без всяких изъянов. Но когда стоит резинка в фильтре, у вас, хотите вы этого или нет, это законы физики, и их никто не отменял, сама голова по отношению до корзины имеет свойство гулять. Это естественно. И естественно она гуляет на резинке. Тем самым, когда резинка трется на сухую, а тем более вода это все вымывает, и резинка встает дубовее, она вырабатывает свой ресурс. У меня, я резинки меняю сам по себе, я меняю их не из-за того, что они текут. Я меняю просто из-за того, что я так хочу. Я меняю их минимум раз в 1,5-2 года. Любые. Если я увидел хоть чуть-чуть на резинке какую-то защербинку, хоть я увидел там матовое, когда я хорошо вытру, вымою резинку, я увидел хотя бы что-то там матовое на ней, я эту резинку меняю. Ну, если даже она не течет, я ее меняю все равно через 2 года использования фильтра. И у меня ни один фильтр у меня не течет. Некоторые люди будут просто прокладки менять, когда она потекла. Но обратно же, надо же найти причину, почему она потекла. То ли же она старая, то ли же она дубовая, то ли же вы ее зажали неправильно, или она перекосилась, когда вы ее ставили. То ли же, ну я не знаю, там песок в нее попал, с аквариума закачало, и вы услышите пальцами. То есть надо найти сначала причину, почему прокладка накрылась. Если это время, ну обычно рекомендуют их менять раз в год, в 1,5. Я меняю 1,5-2, потому что у меня снова всегда все резинки смазаны. Я ни одну резинку, вот краны, везде. Вот здесь эти краны, они тоже разбираются. И не пугайтесь, посидите, подумайте. Отверточка, аккуратные плоскогубчики, ужинный пинцетик. И все это разбирается элементарно. Эти краны, они легко разбираются. Снимается вот эта часть. Выпрессовывается вот этот козырек, вот специально сделано заводом-изготовителем, где вы 2 усика зацепляете и вы выдергиваете. После этого вы просто выдавливаете вот эту середину и все. У вас в середине прокладка. Прокладка там очень щепетильная. Она не просто такие кружочки, как здесь. Она сделана кружочки и между собой соединены маленькими паутинками. Именно в вот этих кранах, на флювалах. Именно на вот этих всех флювалах, которые вот этого старого образца. Просто смазали, помыли, почистили, собрали обратно, и она будет работать. Больше никогда она у вас уже не потечет. Дальше. Рассматриваем фильтр Сенсан. Тех, которых Дима также мастил бумажки. Объясняю. Показываю живой пример. Вот разборка фильтра. С заводом-изготовителем предусмотрено, что голова фильтра, покажи сбоку. Вот я тяну, и у меня голова поднимается. Мне не нужно дергать его вот так вот, смыкать, как это делал Дима, тетру. Я покажу вам тетру чуть больше. Во всех фильтрах, которые сделаны, у которых резинка работает на распор в данный момент, как здесь, то есть она стоит внутри, а не придавливается, как в некоторых моделях Атманов и Хеймов, там еще других. Там, где резинка придавливается, она заложена в пазик вот здесь в середину, и она придавливается сверху, головки снимаются элементарно. Везде, где стоят прокладки, вот именно вот так вот, которые заходят в середину ведра, везде заводом-изготовителем реализовано то, чтобы свободно снимать фильтр. Не нужно дергать, не нужно подцеплять отвертками, там ножами долбать или еще чем-нибудь, как это очень часто у меня бывает, когда мне приносят. Покажу вам
я не помню, на этом фильтре, по-моему, или на каком-то, или, по-моему, того фильтра у меня уже нет. Зазубренную, да? Зазубренные от отверток, когда вот так вот отвертками долбут и поднять не могут. А не надо ничего делать. Вот, завод-изготовитель придумал, все. Вот, вот, вот. Клац, и все оно село. Все, так же точно оно и поднялось. На любом фильтре. Пожалуйста, на этом, вот, вот. Берете пальцем, просто вниз нажимаете, и головка поднимается. Все, не нужно его дергать. Не надо его там срывать, ногами упираться, головой, рогами или еще чем-то. Это я так, грубо понятно, говорю. ну да, это да. не конкретно про Диму или не конкретно про кого-то. Я просто привожу пример. Все это реализовано заводом-изготовителем. Любым добавлять. Хоть китайским, хоть брендовыми фильтрами. Кроме тех фильтров, у которых прокладка стоит вот здесь. Вот здесь прижимается. Не вовнутрь входит, а прижимается сверху. То есть она лежит в пазу. Обычно это какие фирмы так делают? Ну, это на некоторых Хеймах сделано, на некоторых JBL сделано, на Атманах, вот. Вот точная копия JBL, как у меня стоит. Вот здесь тоже так реализовано. У меня есть такой фильтр с такой же прокладкой стоит. Он на том аквариуме, QQ называется. Это тоже китайский фид, но на наш рынок он не идет. Он идет на этом, на Израиль, на Японию, еще куда-то он идет. Я не знаю куда. Ну, это чтобы вы понимали, ребят, какие фильтра есть с другой Бумажки прокладкой. лепить, так как это делают, ничего они не помогут, ребят. Абсолютно ничего. Вот фильтра, вот конструктивно эти фильтра, вот они. Теперь еще хочу показать одно. Так как это делал Дима, но он делал это на тетре, я вам на тетре тоже это покажу. Не нужно вот так вот собирать корзины, вот так собирать корзины, как это сделал Димон. А потом эти корзины таким образом кидать полные. Этого делать не нужно. Объясняю почему. Потому что заводом, изготовителем сделаны специальные упоры. Вот они. И когда ты бросаешь корзину, эта корзина в эти упоры бьется. Тем более, представьте, ну у вас как минимум здесь 3 килограмма. Ну да, И керамика. эти 3 килограмма вы кидаете туда. Раз, два, три. И у вас происходят трещины на корзинах или лопаются вот эти вот перегородки в середине. Эти перегородки сделаны определенной высоты. Определенной высоты. И если вы со временем эти перегородки раздолбете, корзины, кстати, все взаимозаменяемые, чтобы вы поняли. Можете как угодно их ставить. Да. Если вы раздолбете, вот при полном закрывании фильтра. В общем, ты Вот предложил по одной опускать, да? Да, Не сразу ну я все покажу вместе. это на тетре. Нет, я просто вот Да, сейчас, я покажу это на тетре. И вот когда вы его бросаете, вот эта вот часть, она с завода-изготовителя придумана так, что она плотненько вот садится. Она не сильно прижимается, но она прижимается. И когда вы будете вот так бросать корзины, рано или поздно у вас раздолбется, появится какой-то миллиметр. Вот эта вот часть, вот эта сетка в данном фильтре, и такая же точно сетка есть в тетре, она у вас просто от потока воды будет тарахтеть в середине, крутиться и тарахтеть здесь. И этот фильтр будет у вас работать громко. Поэтому этого делать. И вот как Дима, вот сюда бумажечки. Какая бумажечка, если он здесь залепленный? Куда? Куда бумажечка? Бумажечку лепите, а потом вот здесь ручки лопаются. Вот здесь вот. Или вот здесь вот эти защелки убираются. И потом этот фильтр просто выбрасывается. потом к тебе на ремонт. Он уже ремонту не подлежит, Вась. Ну, корзину тогда менять. Это менять полностью нижнюю часть. Вот Да, нижнюю да, да. часть. А вот эта нижняя часть стоит как бэушный фильтр. Понятно. И также точно голова стоит в 2 раза дороже, чем купить бэушный фильтр. Вот такой фильтр бэушный стоит примерно где-то, ну, 1000 плюс-минус сейчас в интернете. На OLX там или еще где вы найдете, там выставляют на фейсбуках, в аквабарахолке. То корзину эту бэушную никто вам не продаст с рабочего фильтра. Никто не будет рабочий фильтр разбирать на запчасти. То есть вам придется покупать или же другой фильтр, а этот кидать в сарай, для дедушки, для бабушки хранить болтики или садить картошку, понимаете? Ну да. Или же покупать новую корзину. А отдельно корзину новые продают? Да, продают. Но только цена на них как стоимость космос, бэушного ну, фильтра. Понятно. Ребята, если, кстати, есть Дальше. какой-то фильтр, я не знаю, какой-то замудренный, интересный,
вот который Виталик, Обращайтесь, мне самому интересно, я Да. могу разобраться с любым фильтром. вот который он в руках еще не держал, видите, у него спортивный интерес, как бы. У меня просто во многом спортивный интерес. Так что Плюс телефончик. у многих фильтров люди жалуются на вот эти вот кнопки. Да, на вот эти. подкаст. Особенно на Сенсанах. Особенно на Сенсанах. Это решение очень простое. Просто сядьте, подумайте. Если вы не понимаете, как это разобрать, как что правильно сделать, позвоните мне, напишите мне. Я вам подскажу, как это правильно разобрать. Но вот здесь в кнопке стоит в середине вот такое круглое и стоит резинка. Ну там не круглое, здесь идет прямоугольное, ну такое, как его назвать? Овальная. Овальная. Там такая же и резинка. Просто с завода изготовителя практически никогда она не мажется. И когда у вас фильтр новый, у вас кнопочка эта работает классно. Когда фильтр у вас уже поработал, то постоял некоторое время, эта кнопка бывает, вы ее нажмете, она назад не отходит. Это потому, что резинка у вас там задирается. Она прилипает. Просто вы нажали. Ну, я думаю, что многие встречали то, что вот когда кнопку нажали, а потом через некоторое время она начинает потихоньку отходить. А у некоторых она вообще не отходит. Так вот, вам просто нужно разобрать вот здесь. Снимается вот эта крышка, она на саморезах. Снимается вот это вот, она тоже там на саморезах. Там очень все легко. Главное не спешить. Смазывается силиконом или же вазелином, как я это делаю у себя. И все работает. Да, оно видно и слышно даже. И как работает очень долго. На любом фильтре, на любом фильтре. Вот подкачка, вот подкачка. Везде стоят резинки. Вот подкачка, вот. Сколько проблем у людей вызывают вот эти вот фильтра. Вот, тетра. Вот. Ну пускай Вася попробует. Да, оно ж видно, ребята. Не западает, не течет, не клинит. Сейчас, ради того, чтобы... Это мы коснулись этих флювалов, но об этих флювалах особо, ну как бы Дима ничего не рассказывал. Вот эти 3 модели, которые просто у меня есть в данный момент сейчас здесь. Но я же вам повторяю, вот это вот точная копия модели 406, вот это вот 405, которым плевался Дима. Я вам про него рассказал, в чем проблема с этими фильтрами и как эту проблему решить. Вы, кстати, в комментариях там пишите по поводу фильтров, какими пользуетесь, какие проблемы, а какие вам нравятся, наоборот, фильтра. Вот интересно будет почитать. Теперь я коснусь фирмы Тетра.